Судячи з усього, ви вже почали активну діяльність, тому що я прочитала про ваш проект Захистити кожного порушення з боку чиновників, це власне те за що ви зараз беретеся. Я так зрозуміла, що є певний сайт, інтернет-портал, де буде це все фіксуватися. Що окрім цього, які ще кроки захищати кожного? Це як сьогодні так вийшло, що люди залишилися один на один з властю. Сегодня каждому малому предпринимателю могут прийти и все отобрать. Сегодня каждому человеку могут прийти из за неправильно насчитанные тарифы отобрать у него телевизор, холодильник. Сегодня могут э, Такая информация уже есть на сайте, про который мы сейчас говорим? Мы эту информацию имеем, когда люди пишут нам письма, когда пишут обращения, и мы на них реагируем, народные депутаты, в частном режиме. То задача сейчас объединить все эти проблемы. И все вместе взять под жесткий контроль. Мы будем писать парламентские обращения. Я подала в парламент создание следственной комиссии, где мы каждое нарушение будем рассматривать. И каждый контролер, который сегодня приходит и своим актом подписывает незаконные действия, он должен понимать, что он попадет под жесткий контроль. И его действия не окажутся безнаказанными. Только сегодня объединившись, мы сможем защитить себя и защитить каждого. И ярким примером этому было... Я называю «Украинская зима», когда по сайту XUA Миллионы, ну сотни тысяч точно пользователей интернета смогли объединиться и убрать из своего пространства, интернет пространства власть. Они убили сайты и тем самым очистили интернет поле. То это было виртуальное объединение. Теперь наша задача – такое же объединение, сплочение, перевести из виртуального интернет-мира в реальный мир каждодневной жизни. И тогда действительно власть в нашей стране будет под контролем, а каждый человек будет чувствовать себя защищенным. Чи вистачить силы и ресурсу захистити каждого? Это первое вопрос. И второе, чи не лякає вас аналогия с тем, что когда Янукович обещал почути каждого? Знаете, он так почув кожного, что теперь нужно каждого защитить, и мы будем это делать. А объем работы. Я работаю уже не первый год с общественными лидерами, с гражданскими лидерами. И знаю, когда мы объединяемся, мы не победим. Когда нашего активиста посадили в тюрьму за то, что он выступал активно на налоговом Майдане, мы смогли объединить все усилия. І освободити його, і сьогодні ми ділимо все, щоб захистити його в судах. Поэтому только об'єднівшись в місті, ми будемо сіли. Представники партії регіонів, дехто з них вважає, що опозиція подекуди не діє не особливо коли їде за кордон на важливі зустрічі. Олексій Плотніков цитати далі. Вважається, що якщо опозиція створює певну шкоду для держави за межами країни, то в цьому є ефективність її роботи. Я не знаю, чим це пояснити незрілістю опозиції, незрілістю нашої внутрішньої демократії, але атмосфера сесії Пар'є чітко продемонструвала, як завзято опозиція намагалася зачепити свою батьківщину. Сподіваюсь, що в них у всіх українські паспорти, і Україна для них також батьківщина, але позиція їхня саме така. Як пояснити такі дії опозиції, про які говорить Плотніков? І скажімо, пам'ятаючи нещодавній Давос і вашу реакцію, коли ви з колегами просто встали і пішли, коли почав говорити наш президент? Я проти двойських стандартів. Двойних стандартів. Во всьому. І якщо сьогодні нам нужна помощь Європи, потрібна допомога паре, то ми повинні чітко говорити, що є політичні репресії. Есть проблемы внутри страны, и нам нужно совместно их решать. И если сегодня власть чувствует себя безнаказанной внутри страны, то она должна понимать, что любому беспределу есть предел. И в резолюции пары четко обозначили, не будет реакции, будут приняты более жесткие методы. И также в Давосе мы должны понимать, если решили говорить о Тимошенко, то либо говорите правду, либо хватит. Нас обманують і чувствують і слушать лож я не збираюсь. Поэтому ми вместе з моїм колегом Ніколаєм Катеринчиком покинули там зал. В такому разі, якщо опозиція закликає працювати, працювати на благо країни, чому відмовляється брати участь у роботі Конституційної асамблеї? Хіба це не крок для впорядкування держави? Я уверена в одному. Конституцію. Не нужно, как икону, переписывать каждой Пасхи. Сегодня задание номер один – это выполнять Конституцию. И в нашей Конституции очень четко написано. Образование достойное, здравоохранение, свобода э, гражданских позиций, э, проведение мирных акций протестов, митингов. У нас... Для людей в Конституции есть очень четкие, понятные, ясные понятия. Но, к сожалению, их не выполняют. И от того, что там будут сейчас переставлять запятые, результата не будет. Пусть сначала научатся и выполнят эту Конституцию, а дальше будем говорить. И главное, наш лидер Юлия Тимошенко четко написала в своем письме. Не надо садиться шулерами, играть за стол в карты. Поэтому не о чем сегодня разговаривать выполнят резолюцию пары, выпустят лидеров на свободу, тогда будем создавать легитимную ассамблею конституционную и будем садиться и вместе с людьми писать, как в Нидерландах. Люди написали там конституцию в интернете и написали именно то, что бы они хотели видеть и в какой стране они хотели бы жить. А то, что у нас узкий круг людей перепишет конституцию, то от этого жизнь людей лучше не станет. Нещодавно вас та Арсенія Яценюка похвалив Михайло Чечетов. Ну, мы, звичайно, це процитуємо. В опозиції з'явилася нова молода генерація. Раніше були Ющенко і Тимошенко. Вони вже на узбіччі політичного процесу. Тепер замість Ющенка, Яценюк, замість Тимошенко, Королевська. І для того, щоб врятувати батьківщину від остаточного колапсу, стара генерація повинна відійти і передати прапор Королевський. Йде зміна поколінь, молода еліта має прийти. Ось королевська та Яценюк це молода парость, цікаві, симпатичні, розумні, освічені, грамотні рудовані. Такая похвала оппонента, это когда э, похвала хуже за критику? Как вы расстегиваете такой пиар? Поцелуй демона. Да, больше ничего не скажешь. Э, вы знаете, сегодня власть сделает все. Она будет нас и хвалить, и на руках носить, и рассказывать на каждом шагу, что мы их проект. Для того, чтобы расколоть оппозицию, для того, чтобы нас пересорить внутри себя. Это чистые провокации, которые они достаточно профессионально делают. И есть люди, которые даже находятся и верят в это. Поэтому пусть они не переживают. У нас такие манипуляции, такие дешевые провокации. Скоро уже Чечетов со своей рукой пойдет из парламента. И мы решим этот вопрос на выборах. Когда возьмем 300 голосов в парламенте, когда сможем действительно принять нормальные законы, сформировать нормальное правительство и реализовать программу развития Украины. Сегодня главное – это рабочие места, это достойные пенсии, это достойные заработные платы. А вот это все политиканство, это все уже и людям надоело. И нас, честно говоря, даже не отвлекает уже от работы. Поэтому пусть это будет все на их совести. На этой за ну, завершуємо нашу размову. Спасибо, что сегодня были в нашей студии. Дякую. Наталья Королевская, лидер ОСД.